свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Бог хороший. Dieu est bon. Аминь. Amen. Святые, Бог хороший. Les saints, Dieu est bon. Я убежден, Je suis convaincu что у нас у всех есть свидетельство. que nous avons tous un témoignage. Возможно, мы сильно не задумались над этим, но есть на самом деле. Peut-être nous n'avons pas pensé à cela, mais en réalité, nous avons tous un témoignage. Даже там, где нам кажется, что тут можно свидетельствовать, мы можем найти там свидетельство. Même là où nous pensons que là-bas tu ne peux pas témoigner, mais tu peux trouver un témoignage là-bas. И я хочу уверять всем нам еще раз. Je veux une fois de plus dire à chacun d'entre nous Бог хороший. que Dieu est bon. Amen. Amen. Бог хороший. Dieu est bon. Бог любящий. Dieu est celui qui aime. Бог, Он заботливый. Dieu est celui qui s'occupe de nous. Бог, Он милосердный. Dieu est celui qui a un cœur compatissant. И мое слово к тебе сегодня. Ma parole à toi aujourd'hui, Чтобы ты не проходил. peu importe les situations auxquelles Чтобы tu ты traverses, не прошел. peu importe sur quoi tu es passé, Чтобы я не проходил. peu importe sur quoi je suis passé, Оставайся верным Богу. demeure fidèle à Dieu. Бог, Он верный. Dieu est fidèle. Даже когда нам кажется, что Он не был верным. Même quand nous avons l'impression qu'il n'a pas été fidèle, Я правильно подбираю слова, говорю «кажется». je répète, je fais attention à mes paroles, je dis même si tu as l'impression, Потому что именно нам кажется. parce que c'est nous qui avons l'impression. Но Бог, Библия говорит, Он остается верным. Mais la Bible déclare que Dieu demeure fidèle. Тогда как быть? Mais comment cela peut se faire? Если мне кажется, что Он неверный, такая ситуация. Et si j'ai l'impression que lui n'est pas fidèle avec une telle situation, Но Бог говорит, что Бог всегда верный. Dieu déclare qu'il est toujours fidèle. Но тогда, скорее всего, так, значит, есть что-то, которое я не знаю. Certainement, il y a quelque chose que moi je ne connais pas. И в том, что я не знаю, Et du fait que je ne connais pas, в этом того, что я не знаю, dans ce que je ne connais pas, Бог остается верным. Dieu demeure fidèle. Он остается любящим. Il demeure celui qui Вы aime. понимаете? То есть в том, что я не понимаю, Он остается любящим. Dans ce que je ne comprends pas, lui, il demeure celui qui aime. Это честно, я и так живу христианскую жизнь. Et s'il faut être véridique, c'est comme ça que je vis la vie chrétienne. Я знаю одно. Je connais une chose. Что бы ни случилось, Peu importe ce qui peut arriver, Бог любит нас. Dieu nous aime. И Он уже любовь свою доказал. Il a déjà démontré son amour. И Он поныне доказывает свою Et любовь. jusqu'à présent, il démontre son amour. Аминь. Amen. Пусть обстоятельства не говорят нам о неверности Бога. Нет. Et que les circonstances ne nous disent pas que Dieu n'est pas fidèle. Пусть мы будем смотреть не на обстоятельства, но мы будем вникать в слове, которое говорит, что Бог верный. Et que nous ne regardions pas aux circonstances, mais que nous regardons dans la Bible qui déclare que Dieu est fidèle. Это слово говорит, что Бог верный. Et cette parole déclare que Dieu est fidèle. Аминь. Amen. И я читаю вам Евреям 13. Je vais lire le livre des Hébreux, le chapitre 13. Исходя из того, что Бог верный, Partons du fait que Dieu est fidèle. я читаю стих 15. Je lis le verset 15. Будем через Него, то есть через Иисуса Христа, приносить непрестанно Богу жертвы хвали. Par lui, offrant sans cesse à Dieu un sacrifice de louange. То есть, исходя из того, что Бог всегда верный, Et partons du fait que Dieu est toujours fidèle. повторяю, даже там, где нам кажется, что мы не увидели Его верность, Je répète, même là où nous avons l'impression que nous n'avons pas vu sa fidélité, но Слово говорит, что Он все равно верный, la Bible, la parole déclare qu'il est toujours fidèle. значит, там есть что-то, которое нам непонятно, но Он во всем этом остался верным. Il y a quelque chose là-bas que nous n'avons pas compris, mais dans tout cela, il demeure fidèle. И исходя из этого, Et partons de cela, мы будем непрестанно приносить Богу жертвы хвали. nous allons sans cesse apporter à Dieu un sacrifice de louange. И автор этого послания объясняет, L'auteur explique
Что означает жертвы хвали? Que veut dire sacrifice de louange? Он говорит, это, то есть, плод уст, прославляющих имя Его. Il dit, c'est le fruit de lèvres qui confesse son nom. Амен. Amen. И, дорогая церковь, давайте вместе встанем. Et chère Église, nous allons mettre ensemble debout. И мы будем сегодня день благодарения. Et nous allons aujourd'hui c'est le jour de l'action de grâce. Это день благодарения. C'est le jour de l'action de grâce. День благодарения. C'est le jour de l'action de grâce. Но вообще-то Бог хочет, чтобы мы непрестанно благодарили, а не только имели один день благодарения. Et Dieu veut que nous n'arrêtions pas de le remercier, mais que nous le fassions, qu'il n'y ait pas seulement un seul jour. Это то, что делается символично, как днем таким благодарения. Et c'est ce qui se fait de façon symbolique comme un jour de l'action de grâce. Но мы призваны непрестанно, Et nous sommes appelés à ne pas cesser, постоянно constamment, благодарить Бога. remercier Dieu et le louer. Поэтому, дорогая церковь, Voilà pourquoi, chère Église, в этот день, en ce jour, согласно Писанию, en accord avec la parole, согласно Слову Божие, en accord avec la parole de люди Dieu, благодарили Бога всем тем, что они имели, и словами, и плодами они приносили что-то материальное. et les gens ont remercié le Seigneur avec les paroles et tout ce qu'ils avaient de matériel, ils apportaient à Dieu. Они приносили плод своих урожая. Et ils amenaient les produits de ce qu'ils avaient récolté. Это то, что физическое. Et c'est ce qui est physique. И оно не поменялось. Et cela n'a pas changé. Это особый день, когда ты можешь сделать Богу жертву, особенную жертву из твоего сердца. Et c'est un jour que tu peux s'aimer, peux donner un sacrifice à Dieu de ton Ты можешь cœur. говорить, Господь, я многие вещи не понимаю, но я все равно принесу это жертву тебе, я хочу поблагодарить тебе. Мне не все понятно, но я хочу сказать, ты верный, и я хочу благодарить тебя. Et c'est en cela, quand tu amènes ton sacrifice, tu dis, Seigneur, en ce jour spécifique, j'amène un sacrifice spécifique. Je ne comprends pas ce que tu fais, mais je veux te remercier pour cela. И люди приносили особенную жертву. Et les gens apportaient des sacrifices Это были spécifiques. урожаи, это были что, это финансы, то есть это люди приносили жертву. Et les gens amenaient les sacrifices. И здесь автор послания к евреям, который считает апостолом Павла, он говорит, будем Богу непрестанно приносить жертвы, но также жертвы хвали, потому что иногда у тебя нет всегда есть возможность что-то дать. Иногда то, что ты даешь, оно не выражает сполна то, что ты хотел бы сказать ему. Et il dit, il ne faut jamais arrêter d'apporter la louange au Seigneur. Ça peut être aussi la louange, le sacrifice de louange. Parce que parfois, tu n'as pas quelque chose à donner. Tu ne peux pas l'exprimer, mais par ton chant, par ta louange, tu le déclares. Поэтому плод наших уст, прославляющих имя Его. Voilà pourquoi le fruit de nos lèvres confesse son nom. И сейчас Et maintenant, мы с вами avec vous, в конце собрания будем иметь возможность приносить Богу жертвы, то, что мы приготовили в день à благодарения. la fin du culte, nous avons la possibilité d'apporter au Seigneur ce que nous avons préparé. Это материальное. Et ça, c'est ce qui est matériel. Но послушайте, Mais écoutez-moi, Библия говорит нам, la Bible nous déclare, Бог живет не среди этих материальных жертв, Dieu ne vit pas au milieu de tout ce qui est matériel, хотя оно нужно, bien qu'on en a хотя оно besoin, важно, bien que но c'est Бог important. обитает среди славословия, то есть среди жертв, которые ты приносишь через твои уста, исходя из твоего сердца. Et Dieu habite au milieu de ceux qui le louent, c'est-à-dire que le sacrifice de louange qui fait sortir de ton cœur. И я хотел бы, чтобы сегодня Et j'aimerais bien aujourd'hui, каждый по отдельности, chacun de nous se но fasse вместе как individuellement, церковь, comme Église, мы могли принести Богу жертвы и хвали. et que nous puissions offrir à notre Dieu un sacrifice de louange. Пой от сердца. Chante de tout ton cœur. Возможно, когда ты будешь петь, слезы будут идти. Certainement, quand tu vas adorer, tu vas avoir des larmes. Но пусть это будет от сердца, ты поешь Богу. Mais que ça soit du cœur que tu Возможно, loues le временами Seigneur. будут слезы, временами будет улыбка. Я не знаю как, но отдай сердце Богу. То есть как уединись среди людей. Et parmi que là où il y a les gens, mets-toi à part pour Dieu et prie. Peut-être tu vas avoir des larmes, peut-être tu vas rire, je ne sais pas, mais Попытайся уединиться, даже будучи среди людей. И будь ты и твой Бог. essaie un peu de te mettre à part, parmi tout ce monde qui est là,
que ça soit seulement entre toi et Dieu, en fermant tes И yeux. поклонись Ему. Et adore-le. Дорогая церковь, Chère Église, принесем Богу жертву хвали. nous allons apporter à Dieu le Нас sacrifice много de louange. здесь. Nous sommes nombreux ici. Но в то же самое время En ce moment, каждый chacun уединяется с Богом doit se mettre à part pour Dieu, pour être seulement avec Dieu. и говори с этим Богом. Et parle avec ce Dieu. Знай, Tu dois connaître. что на основании Sur la base плод уст чего не обвиняющего, не спрашивающего, не, как сказать, не, ну, как называется, упрекающего, но прославляющего. sur quoi le fruit des lèvres qui ne demande pas, qui n'exige pas, mais qui confesse qu'il adore. Amen. Amen. Плод уст прославляющих. Le fruit des lèvres qui confesse qu'il adore. Amen. Amen. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал, до твоего уверования.